Добрый день, дорогие друзья! Сегодня снова вновь с вами Нина Зарихина. И сегодня я читаю свои стихи о родном доме и о родной деревне Кривячка. Кружит голову снег, первый снег октября в деревне, белизной набиваясь в некрашенный цвет волос. Я счастливая очень, не веришь? А ты поверь мне, потому что мне дома коснуться его довелось. Свой автограф на первом снегу этим утром оставлю. Здравствуй, милая речка, забытый, нескошенный луг. Я вернулась домой слишком быстро, наверное, странно. Не прошло и полгода, я просто без вас не могу. Мой дом, я вновь в тебя вдохнула жизнь, и ты расправил сгорбленные стены. Покрашенными окнами глядишь на этот мир, и выглядишь отменно. Я постаралась сделать прежним сад, цветник разбила, чтобы все сверкало, и к лепесткам рудбеки и цинний астр на крыльях бабочек, но в счастье прилетало. И даже детским смехом полон ты. Внучата этот смех в тебя вселили. Ты так устал от прежней тишины, когда тебя лишь ветры веселили. Мы снова вместе, я и ты, мой дом. Служанка и хозяйка здесь я снова. Для всех друзей есть место за столом, где чай из трав, варенье, разносолы. Как только лето, все стремятся к морю, в дом отдыха, нарядами блеснуть. А я своей заветною тропою, с корзинкою по ягоды иду. Люблю в лесу нарочно заблудиться и так идти в затылок солнца свет, чтоб ели, опустив свои ресницы, пугливым взглядом мне смотрели вслед. И вдруг в чернишник забреду случайно, пусть ягод сок меня заворожит. Тогда душой познаю леса тайну, пойму, природой нужно дорожить. Здесь чистота и воздух, и прохлада, и зелень в тонком и небо в тонкой зелени небес. Нет ничего, другого мне не надо, ведь лучший отдых — это летний лес. В который раз звонит моя подруга: «Не надичаешь, правду говорю. Прости, я снова не поеду к югу, и этот отпуск лесу подарю. И это лето лесу подарю». Так. Осенние облака летят экспрессом, без задержек, остановок. Им во след березки машут: «Возвращайтесь, мы вас ждем». Облака стремятся к югу, путь их бесконечно долог. Иногда всплакнут над рощей зябким, сереньким дождем. Так и мне все не сидится. Уезжаю, уезжаю, оставляя свой обжитый и похорошевший дом. Покрустим мы с домом вместе под березками, скрывая не печаль, грустинку осень, зиму врозь переживем. А весною будет встреча, будут крокусы, хохлатки и пушкини, и на грядке меня радостно встречать. Распахнутся окна, двери, и в веселом беспорядке дом идей новых подкинет на все лето мне опять. Я пойду отдыхать по любимым местам и местечкам, собирая грибы и черемухой кислой давясь. Я найду переход, самый узкий, на шистой речке, где под бревнышком дремлет, наверное, вечный карась. Как знакомо здесь все, только вот заросло все травою, ее просто теперь даже некому стало косить. Да, деревня стоит, но жилье здесь уже не жилое, а из города мы приезжаем сюда погрустить. Погрустить и немножко украсить наш деревенский быт. Так, ну на сегодня все. Пока-пока.